Короче, все как в бандитском Петербурге. Танцор танцует, когда кого-то завалит, а он, короче, когда кого-то завалит, орёт тут на всё мяу, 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 а потом поважно ляжет и загорает. А я тоже пританцовывал тут. Но, правда, это уже не смешно, потому что каждый день кто-то кого-то валит. И реально я, походу, пританцовывал тут, когда кто кого-то завалит.